Всем привет, я Саша. Это блог про кайфовое материнство и строительство загородного дома. Подписывайся. Всем привет! У нас сегодня в планах пойти с подругой в кафешку, пофоткаться. Из новостей. Макс резко стал переходить из снов 30 минуток, от которых я не могла избавиться, на сны по часу и по 2 часа. Но чтобы это было возможным, мне приходится лежать с ним, продлевать сон каждый раз, поглаживанием, когда он начинает просыпаться. Раньше это было невозможно сделать никак, а сейчас хотя бы так можно продлить. Поэтому будем стремиться к продлению сна нормальному. Я вижу хорошую тенденцию по сну, а там уж как будет, непонятно. Ну, у нас такой прям супер ритуал есть, когда ты включаешь колыбельную, белый шум. Конкретно у нас это шум грозы. Очень ему это нравится. Ой, Макс одной стороны не пристегнут. Поэтому это все к чему было? То, что мы пойдем сегодня в кафешку, а в кафешке у нас будет только часик где-то, потому что потом нужно будет идти с Максом укладываться на сон. Вот, ну и ладно, зато хоть чуть-чуть посидим, да, Макс? Пришли тут пофоткаться с подругой. Максик нам уже концерты устраивает. Эйды! Тут так красиво, очень красиво. Скоро напишем гайд, как фоткаться с маленьким ребенком. Да. Александра, я хотела тебя спросить, как психолог. Но я понимаю, что ты не психолог по детским вопросам. Почему сейчас чаще всего говорят, что нельзя не лечить послеродовую депрессию, она просто так не пройдет, да? Она просто так не пройдет, как раньше она проходила Нет, ну просто так она пройдет, она может пройти там года через 2, через 3. Просто и раньше другие. Без всего она может пройти. Ну, это же зависит, если депрессию ставят как клинический диагноз, есть же разное понимание, потому что бывает такое, что типа депрессия – это сниженное настроение, или депрессия – это как диагноз. И то, как диагноз, ну, там, за 2-3 года… Я понимаю, что депрессия – это когда прям внутри тебя меняются и гормоны, и все такое. Да, да, и поэтому… Нужно прям препаратами улучшать. То есть, в целом, с годами любая депрессия может пройти, даже… Ну, таких данных я не знаю. Ну, в целом, возможно, человек может это принять за образ жизни, а потом, может быть, что-то другое стукнет. Ну, почти, давай. Быстренько сюда. Давай, быстренько сюда. Давай, молодец. И сейчас. Ой-ой-ой. Ой. Мы с Максиком зашли попить чаек с облепихой. Да, Макс? Какое-то у нас тут местечко есть на районе. Тут какой-то запрошенный рояль. Вот, кайфушки. Я сначала не поняла, но играет. Тут музыка играет. Прикольно. Так люблю такие фонарики, обязательно в дом надо. Там смотрите, какой вид. Класс. Блин, это, наверное, не видно на камере, но идет дождь. Тут солнце, тут жесткая туча. Кайф. Правильно.
Марусенька. Рассказываю про этого парня. Сейчас мы его завлечем погремушкой, чтобы он смотрел в камеру. Из-за того, что у нас включили отопление, у него пошел атопический дерматит, который у нас был, но он просто типа ремиссии. И пришлось включать сразу же увлажнитель, дофига мазать его кремом, чтобы атопический прошел. Макс более-менее прилично выглядит, а то у него были все щеки красные. Тут на груди было большое пятно. Короче, это вам просто, чтобы вы не думали, что все так замечательно. Но совсем можно справиться, да? Особенно, когда ты уже не первый раз с этим сталкиваешься. И тебя это так сильно не пугает, как когда это было у младенца новорожденного. И ты не понимаешь, что за пятна, что с ними делать. Теперь, конечно, я более спокойно отношусь ко всем этим приколам, я не знаю, сложностям, с которыми нужно справляться, но мы уверенно уже умеем с ними справляться, да, Макс? А сейчас мы немножко оттянем его сон, чтобы он хорошо поспал. Да? И вот так. К нам наконец-то пришел камин. Я не знаю, я попрошу, наверное, мужа заснять, подснять. И вообще я хочу туда съездить. Ну, посмотрим, может, и съездим. Вот. Но я рада, потому что это так красиво. Он такой огромный, красивый камин. Я представляю, как там будет круто, когда уже все сделается. Это не скоро, девочки, но как бы есть потенциал. И еще по поводу продвижения. По моим шортс пришло несколько подписчиков. Почему-то шортсы у меня достаточно залетают для нулевого аккаунта, у которого не было вообще подписчиков. Это две мои подруги, которые знали вообще ведение YouTube. У меня неделька была какая-то хандра, а до этого я неделю херачила, если так можно сказать, потому что я вообще не переставая искала идеи, постоянно сидела, листала всякие шорты, рилсы, будь здоров, тиктоки, для того, чтобы найти какие-то новые идеи и что-то заснять. И потом в свободное время снимала, в его сон монтировала, в свой сон, который должен был бы быть, монтировала. Ну, короче, а сейчас у меня был немножко такой отходняк и творческий, у меня прям идея. Кстати, я несколько шортов сама придумала, все абсолютно, поэтому голова работает. Очень хочется как-то продвинуть свой аккаунт, чтобы он начал рекомендоваться. Но, видимо, так просто не получится. Поэтому работаем дальше. Хочу рассказать. Макс у нас пополз на четвереньках. Получается, зафиксирую для себя на память, что в 5,5 месяцев он по-пластунски пополз. И на четвереньках в 7 месяцев. И что еще он делает? Он встает на 2 ноги. Сейчас он, видимо, это хочет показать. Не 2 ноги, господи, на 2 коленки. Ну, 2 ноги, да. Потому что ему хочется достать какие-то предметы. Он свободно уже встает вверх. То, что он открывает какие-то ящики, я уже молчу в целом. Везде ходит. Мне, если отойти в другую комнату, он уже в другом конце комнаты. Короче, парень такой у нас шебутной. Вообще на месте не сидит. Вот его лови, потому что, естественно, телом до конца еще не управляет, везде падает, бьется головой, и поэтому далеко от него отходить я вообще не могу. Это просто за секунду. Он уже в другой конце комнаты и ударился головой об какой-нибудь угол. Поэтому, естественно, все ящики открывает, все умеет. Вот такие у нас новости продвижения. Вот и спрашиваете, почему сложно с детьми? Потому что
вот так вот они делают. Резко становятся взрослыми, но еще не умеют себя контролировать. Да, Макс? И везде падают. Ну такой ты симпатяшка. Посмотрите, голубые глаза. Да, ты такой красивый. Опа! Ой, сейчас упадешь назад, бубух будет. Да? Купила ему развивающие карточки с всякими лошадками. Показываю, ему нравится смотреть. Так, кладу и говорю «катер». И иногда залипаем, потому что когда у него сверх настроение тусить, можно его немножко завлечь этим, посмотреть. Но в рот он сразу же тянет все, поэтому я специально заказала ламинированные, которые не порвутся, ну, в общем, которые можно тянуть в рот. Рассказываю о наших планах. Мы все-таки собрались за город. И что будем делать? Так как мы купили второй участок, у нас теперь много земли. И эта земля в целом под сад и под такие всякие беседки, всякое такое комфорт. И поэтому мы поедем в питомник купить несколько деревьев, чтобы их посадить. Их садят обычно на зиму. И также мы посмотрим наш новый камин. Поэтому думаю, что будет интересно. Буду снимать кусочки, что происходило. Какая красота. Продолжаем покупки Wildberries. Я купила такие леггинсы. Оставлю ссылку на них. Такая классная посадка, именно то, что высокая талия, или как она называется. Скажу сразу, там размер вот М-ка, этот размер не соответствует. Если бы до родов я брала леггинсы, то это был бы другой размер.